Здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. С вами Виктор Максименков. И в этом видео я предлагаю собрать достижения настоящих реальных ученых, которые давным-давно доказали, что Земля у нас имеет полую структуру. Действительно, современная наука говорит нам, что форма Земли у нас геоид, но внутреннее ее содержание такое, как представлено вот слева. То есть небольшая кора, под которой тысячи километров раскаленного гигантского вещества, которое давно бы эту кору расплавило, но оно почему-то ее не расплавляет. А весь секрет в том, что как раз форма Земли является вот такой, подобной. То есть Земля у нас полая. Это было известно прекрасно и прошлым цивилизациям, но и современные ученые давно доказали такое устройство. Почему же мы этого не знаем? Потому что если перефразировать Толстого, сила зла держится на невежестве народа. И оно всегда это будет знать, поэтому будет всегда бороться с просвещением. Пора нам это понять, ну и самим заняться этим просвещением, изучением имеющихся материалов, в том числе и научных. Потому что если верить только тому, что вам дает в школе, то это теория. Внутреннее строение Земли — это теория давно опровергнутая. Но ее постоянно вам дают как истину в последней инстанции. Хотя практическая наука давно это опровергла. Например, что эта теория предполагает? Земная кора, ее толщина всего 10 или 70 километров. Ну, в разных местах Земли разная. А вот мантия Земли — это 2900 километров. Так мало того, это раскаленное пластичное вещество. Температура от 500 до 2500 градусов. Уже здесь понятно, что нас просто нагло обманывают. Такое количество вещества при такой температуре эту земную кору давным-давно расплавило, но этого не происходит. При том, что дальше следует ядро, где температура еще выше. Но опять же, тысячи километров расплавленного вещества не могут расплавить какую-то земную кору толщиной 10-70 километров. Да это даже не смешно. То есть это не укладывается ни в какие логические даже понятия, но это внедрено и внедряется во всех школах, что вот вам истина в последней инстанции, забывая сказать, что это теория. А чем теоретически отличается от практически, я вам рекомендую в интернете анекдот на эту тему посмотреть, как папа мальчику, своему сыну объяснял, как теория отличается от практики. Потому что, из-за правил Ютуба я не могу это рассказать. А вы легко и просто поймете, что вас просто обманывают. Потому что первым, кто заявил о том, что Земля внутри пустая, был еще английский астроном и математик Галлей в 17 веке. То есть он предположил, что Земля имеет толщину коры где-то в 1000 километров, а внутри где-то находится это ядро. Но в итоге это так, действительно так, примерно он угадал. Потому что, опять же, практически все научные изыскания показывают, что вся теория несостоятельна. Так, в 1984 году в Москве проходил Международный геологический конгресс, на котором были представлены первые результаты исследований скважины Кольской сверхглубокой. То есть они там проникли на глубину-то всего-то 12 262 метра. И что же получилось? Что они полностью опровергли теорию строения земной коры. То есть многие ученые в шутку, не в шутку, а скорее всего так и есть, предлагали закрыть эту скважину, потому что она все их теоретические изыскания опровергала. То есть скважина показала, что все наши прежние знания о строении земной коры не верны. В конце 70-х годов привезенные с советской космической станции 124 грамма лунного грунта установили, что они как две капли воды похожи на пробы грунта с глубины 3 километров. То есть возникла еще одна гипотеза, что Луна оторвана от Кольского полуострова. Теперь ищут, где именно. Практическая, наука полностью опровергает теорию. При том, что проникновение было это всего-то на 12 километров. Опять же, эта скважина доказала, что жизнь на Земле существовала намного дольше, чем предполагалось. То есть она возникла примерно 2,8 миллиарда лет назад. А на еще больших глубинах, то есть были обнаружены как раз, где нет уже осадочных пород, нет жизни, был обнаружен метан в огромных концентрациях. То есть это полностью совершенно разрушило теорию биологического происхождения углеводородов, таких как нефти и газа.
То есть совершенно неожиданно для всех подтвердились прогнозы как раз писателей-фантастов. То есть они предсказали, что на глубинах есть кладезь полезных ископаемых. Так и было обнаружено. На глубине свыше 9,5 километров нашли огромное количество золота. Ну и других полезных ископаемых. То есть практически ученые показали полную несостоятельность теоретических ученых, зато доказали, что фантастика оказалась намного ближе к реальности, чем теоретические изложения. Понимаете, что происходит? Но это еще не все. Уже в 21 веке, изучая те волны, которые возникают при землетрясениях, ученые доказали, что на глубинах 410-660 километров существует более сильная топография, чем в скалистых горах или Апалачах. Она столь же сложная, как и та, что мы наблюдаем на поверхности. То есть, там, где должно быть раскаленное вещество, в теории присутствуют горы, такие же, как на нашей поверхности. То есть, вторая поверхность нашей Земли, пола Земли. А самое смешное, что это прекрасно было известно еще в 1939 году. Перед вами секретное донесение Меркулову о наработках германских ученых. И вот что этот ученый рассказывает советскому агенту. Гюнтер рассказал мне, что современная наука в принципе не имеет достаточных представлений об устройстве Земли. А имеющиеся предположения являются противоречивыми, несостоятельными, ввиду того, что, по мнению германских ученых, Земля внутри является полой. И внутри Земли существуют такие же горы. Так это документы 1939 года. Перед вами как раз схематическое устройство Земли, которое было ими получено в Тибете, с манускрипта вот этот. И то же самое доказали практически ученые 21 века. А теоретики все еще лепят нам то, что вам лепят в школе. То есть, то же самое постоянно нам доказывают те, кто изучает землетрясения. Потому что у них нормальные землетрясения на глубинах от 33 до 70 километров, промежуточные до 300 километров, а глубокофокусные свыше 300 километров. Какое же там может быть трясение Земли, если по теории там раскаленное вещество? А там просто есть Земля. Вот и весь секрет. Вот откуда эти глубокофокусные землетрясения. То, что доказала наука, что на глубинах 410-660 километров существует другая поверхность Земли. Вот и весь секрет. Если же верить теории, то у нас землетрясения должны были закончиться на 70 километрах. А они продолжаются. То есть, полностью практика опровергает теорию. То же самое продолжайте изучение этих землетрясений. Ученые доказали, что внутри есть две огромные структуры, которые держат внутренний шар. То есть, это легендарный Атлант из легенд, который держит небо. Теперь понятно, где он находится, но это твердые структуры, это континенты фактически. То есть, капли начинаются в тысячах километрах от земной поверхности, где каменистая нижняя мантия сталкивается с внешним ядром. Одна из капель расположена под Тихим океаном, другая под Африкой и частично под Атлантическим океаном. Эти массивные структуры примерно наполовину пересекают мантию, каждая размером с континент. То есть, это доказательство современных ученых. То есть, опять же, где же у нас там пластичное вещество температурой 1000 градусов? Его нет, его просто отсутствует. Зато есть структуры, которые напоминают континент, то есть Земля. Мало того, что кроме Земли там есть и вода, то есть огромное количество данных о потопах на Земле. Вопрос, откуда взялась вода? Из-под Земли, потому что российские, немецкие, французские геохимики нашли на глубине, опять же, 410-660 километров, там где были и поверхность Земли до этого находилась, океан Архейского периода возрастом 2,7 миллиарда лет. Объемы которого превышают от 4 до 20 раз всю ту воду, которую мы наблюдаем на Земле. То есть не только Земля, но и вода. Вот как раз эта модель, вот эти гигантские пятна, эти две структуры, но и гигантское количество воды, вот это голубое, на глубинах. Известно ли науке? Известно. Вот эта модель в разрезе, в объеме. Обратите внимание на синенькие стрелочки. Вода у нас на поверхности, вода
внутри пола Земли и континенты внутри пола Земли. И все это на глубинах от 410 до 660 километров. Но есть вот такие синенькие островки на глубинах до 3000 километров. Скорее всего, это не что иное, как уже тучи. То есть, понимаете, в чем дело? А вот это красненькое, это как раз Земля, то есть плотная структура, континенты, горы эти огромные, которые как бы легендарный Атлант, который держит небо. Но нет никаких теоретических подтверждений вот этих расплавленных 1000 километров магмы. Ну и нет их просто. Ни у одного из нормального ученого. Разве что у теоретика. Притом, кроме Земли, кроме воды, российские и немецкие физики и геологи обнаружили ранее неизвестную прослойку в мантии Земли, которая содержит гигантское количество жидкого кислорода. То есть там кислорода в 8-10 раз больше, чем кислорода в атмосфере Земли. Опять же, перед вами устройство химическое Земли. И что мы видим? Что на глубинах до 2900 километров огромное количество кислорода. Но я извиняюсь, если Земля полая, и внутри существует вечное лето, то там растет огромное количество растений. Вот они выделяют этот кислород. Все закономерно. Но зато это опровергает, что там какое-то раскаленное вещество. Если вещество раскаленное, кислород откуда, дорогие друзья? Покажите, докажите, и все тогда поймем, что там просто существует жизнь. Плюс полость Земли посетили еще немецкие ученые в середине 20 века. Перед нами осталась подобная карта. Мы ее изучали в предыдущих видео, показали, доказали, что да, они там были, они знали, были в Тибете, узнали эту информацию, проверяли ее экспедициями. После окончания войны были получены трофеи, и вот один из этих трофеев показывает эту легендарную карту пола Земли. В современной обработке она выглядит вот так. То есть перед нами как раз карта пола Земли, которая была известна, потому что немецкие ученые туда проникли как раз при помощи подводных лодок. Вот красная стрелка показывает их базу, с помощью которой они попали во внутренние полости. Потому что входы в эти полости есть на северном и на южном полюсе. Об этом было прекрасно известно другим цивилизациям. То же самое подтверждает исследования советских ученых. То есть перед нами легендарное дело Орион, то есть которое делал научно-исследовательский институт, исследовательский центр РОМ КГБ СССР. Что они пишут? Что согласно всем этим данным, здесь твердый слой Земли примерно 2000 километров. Там, где жидкий базальт раскаленным газом 140 километров, потом идет магма, а потом опять же все это повторяется. Здесь, конечно, с их размерами я не согласен. Я не согласен, что у нас там 2000 километров это толщины этого слоя. Факт остается фактом, что они прекрасно знали устройство Земли. По мне, они просто немножечко с размерами ошиблись. То есть, по их данным, сначала идут эти граниты, потом базальты, потом жидкий базальт, раскаленный газ, как раз вот эта магма. А потом опять все повторяется. Жидкий базальт, раскаленный газ, базальт, гранит и опять поверхность Земли. Здесь у них 2000 километров, скорее всего, все-таки это укладывается в 410-660. То, что доказала современная наука. Верить этому или нет, вопрос открыт, но это исследование немецких, советских ученых, которые показывают нам подобное устройство в Земли. То есть она полая, внутри, да, есть солнышко, которое обеспечивает там свет, да, там есть смена дня и ночи, потому что там устройство типа Ви стоит, которое делает эти 12 часов дня, 12 часов ночи. Оттуда же наше время. Они же говорят, что большая часть воды как раз под землей, в первую очередь пресной. И как раз показывают, что магма является центром гравитации. Это все действительно так. То есть фактически перед нами то, что доказала ННРБ, потом КГБ СССР, но, мягко говоря, они немножко ошиблись с толщиной этой коры. Вот и все, да, потому что все-таки любые исследования предполагают то, что мы исследуем то, чего не знаем. И, соответственно, да, можем ошибаться в деталях, но концепция-то остается целостной. То же самое мы видим на снимках, которые были сделаны уже со спутников. То есть в нашу эпоху спутники летали, и вот подобное наснимали. То есть на
Это снимки с Северного полюса, примерно там 70-х годов, когда мы видим, что как бы открываются входы в полости Земли. Да, в легендах это Тартар, он как раз был окружен этими медными стенами с медными воротами бога Посейдона, и не могут открываться и закрываться. Соответственно, это перед нами Северный полюс, примерно 70-х годов, а это как раз Южный полюс, который снимали со станции Мир. Как бы это можно посмотреть у меня в телеграм-канале будет, потому что там больше свободы для показания этих видео. То есть 87-й год тоже. Открытие портала. То есть вот этих медных ворот бога Посейдона. Ну, известно это науке, известно. Факты есть, есть. В современном мире ни самолеты, ни спутники над как бы полюсами не летают. Говорят, ну там проблемы с ориентацией. Или просто не хотят, чтобы видели открытие-закрытие этих врат Посейдона. То есть, опять же, схема электромагнитного устройства в этом секретном деле КГБ показывает, почему эта Земля полая, почему есть эти входы в полости на Южном полюсе, на Северном. То есть, это все закономерно и физически подтверждено. Плюс, зная о том, что у нас внутри есть солнышко, мы понимаем, что солнышко как бы дает энергию расширения, а энергию сжатия дает космос. И вот на встрече этих энергий образуется гравитация. Именно на обработке этих энергий работают и пирамиды. Соответственно, они расположены во всех этих местах силы. А что такие места силы? Советские ученые доказали, что Земля это растущий кристалл, живой кристалл. Он оказывает влияние на изменение живого мира и даже на развитие цивилизации. По мнению, силовое поле этого растущего кристалла обуславливает вот эту структуру силовых линий Земли. Это многогранники, вписанные в друг друга. Это говорили еще ученые Гончаров, Макаров, Морозов. То есть они доказали, что внутри Земли как раз существует этот кристалл, то есть бриллиант, алмаз, как хотите его называйте, то есть на углеродной основе живое существо, которое растет и развивается. На поверхности Земли проступают вот эти проекции этих вершин этого кристалла, их 62, и с этими узлами связаны очаги зарождения развития человеческой цивилизации. Ну, как на нашей поверхности, так и на поверхности внутри пола Земли. То есть все закономерно, все по законам природы. Причем вершины этого кристалла совпадают с аномальными зонами, с горами различными, как раз где хранятся эта информация, как раз где жили древние цивилизации, было развитие их, упадок и снова развитие. В том числе современные ученые, следя за этими горными структурами, видят, что туда влетает и вылетает огромное количество летающих объектов. Вопрос, зачем влетать туда, где внутри магма? А, как я показал в предыдущих видео, на Земле существует 5 цивилизаций. Подводная, подземная, цивилизация пола Земли, цивилизация летающих городов, цивилизация жителей Солнца. То есть их огромное количество. Соответственно, куда они влетают? Когда влетают вот эти действующие вулканы, они влетают как раз к себе домой, в свои цивилизации. Потому что кроме входов основных через полюса, есть входы как раз через места выхода магмы. Ну, соответственно, вот отсюда огромное количество НЛО, поэтому все эти НЛО имеют не какую-то там природу пришельцев, это местные жители, то есть жители других цивилизаций. Из-за того, что ученые сейчас наблюдают за действующими вулканами, они снимают подобные вот съемки, когда гигантские НЛО на огромной скорости влетают в гору, и вместо каких-то взрывов ничего не происходит. Как бы все нормально, они пошли к себе домой. Ну, об этом мы прекрасно можем понять и на наблюдении гигантских объектов, подобным звездам, потому что внутри у нас тоже звезда, только маленькая. То есть перед нами как раз фотографии. Первая фотография — сброс оболочки звездой, который запечатлен одним из телескопов. И вторая фотография тоже туманное кольцо, сброс оболочки звездой. Что мы видим? Есть центральное светило, есть кора. Все, внутри пустота. То есть, если в гигантских звездах это так, то и в нашей маленькой звезде все то же самое. Вот и весь секрет. То же самое мы видим и на символах древности. То есть, это символ Солнца в астрологии. То есть, кора и внутри ядро. Все.
что в великом, то и в малом. Перед нами модель атома водорода. То есть есть центр, есть какие-то орбиты. То есть полая структура. А нам продолжают втирать модель атома Томпсона, когда вся структура там забита минусами, плюсами. А по факту перед нами есть как бы центр и есть орбиты. Ну, это как бы кора в нашем случае. Вот и весь секрет. То есть, что в малое, то и в великом. А нам все рассказывает то, что давным-давно опровергнуто. Тоже российский ученый Владимир Яшкардин, тоже делая свои доклады, обращает наше внимание на то, что по сравнению с массой ядра Земли, остальной массой можно просто пренебречь. То есть Земля фактически полая структура, где ее масса сконцентрирована в центре, все остальное незначительно. Притом гравитационная составляющая как раз находится в том месте, где силы расширения, идущие изнутри Земли, как бы находится в стабильном состоянии со силами сжатия, идущими из космоса. Вот и весь секрет. Соответственно, вокруг этой стоячей волны происходит нарастание этой так называемой коры. Ну, по крайней мере, я думаю, нам удалось доказать, что ученые давно доказали про то, что полое устройство не только Земли, но и вообще всех планет, звезд и объектов во Вселенной, что все это закономерно. Ну и помните, повторение мать учения, новая информация никогда с первого раза не усваивается. Все ссылки на использованные материалы, как всегда, в описании под видео и на самом канале. А для тех, кто хочет продолжение как бы материала, смотрите конечные заставки, потому что на канале есть целый плейлист на эту тему. Потому что полое строение Земли ставит на место все легенды, мифы, исследования науки, все те эффекты, которые мы наблюдаем в нашем мире. Ну и просьба не превращаться в четвертую обезьяну нашего времени, которая ничего не видит, не слышит, не говорит, а только уткнулась в гаджет. А нажать лайк, написать свой комментарий, поделиться видео в социальных сетях, тогда здравомыслия станет чуть больше. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео. Там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон. Именно эти две структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, так и всем членам семьи. И один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей, и имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.